Видео без хэштегов. Смотрим. Стучит, гремит, торопится. Кому попалось видео, тому попалось. Для того это видео и есть. Стучит, гремит, торопится. Счастье, карта радости, карта счастья, карта успехов. У кого-то в работе пойдет повышение, у кого-то идет беременность, тоже тот, кто ждал. Также это карта счастья, это карта радости. Мужчина идет к вам на порог. Мужчина властный, мужчина сильный. Медведь. Ох, у кого-то будет сделка, заключение договоров. Также у кого-то повышение, у кого-то получение большой суммы денег. Переезд падает, перелет, смена места жительства. Также можете менять жилье свое. Идет исполнение желаний, реализация идет себя полная. Кто-то о чем-то мечтал, кто-то перелет в теплые края. Реализуйте себя полностью. Да, тут дорога идет, и дорога скорая, быстрая, в течение недели. Также будьте аккуратны, с вами есть люди, крысы, которые портят все. Которые в душу вам говорят, да, в глаза. Улыбаются, говорят, все замечательно, все отлично. Эти люди уйдут от вас, эти люди вхожи в ваш дом. Также идет выбор, развилка идет. Будете думать, каким путем идти, либо куда двигаться. Карьера, высота, карьерный рост. Вот это все, что будет происходить, это по судьбе. Карта креста. Это судьбоносное, что-то идет в вашу жизнь. Также, кто занимается в интернете, социум, идет знаменитость и популярность. Ну, что я вам хочу сказать. Карта клевер – это исполнение желаний, это счастливый случай, это удача, которую еще нужно не пропустить. Пусть будет так. Принимайте расклад.